Настенные камины приходят в собранном виде, вот в такой вот упаковке. Разбираем. Настенная модель Solo 100 Браун. Настенная модель камина Solo 100 Браун. Они идут три варианта. Браун непосредственно, белый, white и black, черный. Выбрать можно любую расцветочку. Основной особенностью этой модели это еще наличие колонок звуковых. Вот по краям можно вставить флешку, и камин будет проигрывать музыку. Также у него идет снизу обогрев, два режима, 1 киловатт и 2 киловатта. Достаточно для того, чтобы обогреть 25-30 квадратных метров. Есть функция диммера, затухание, возгорание пламя. Все это управляется с пульта. Вот такая вот современная стильная модель настенного камина.